программирование на Python, мобильная разработка, разработка VR и AR приложений, системное администрирование, основы алгоритмики и логики, программирование роботов с обновленной материально-технической базой и с оснащенным высокотехнологичным оборудованием. В торжественной церемонии открытия объекта IT-Куб принимает участие глава муниципального района Нюрбинский район Алексей Михайлович Иннокентьев, председатель районного совета депутатов Сергей Иванович Евгеньев, директор автономного учреждения дополнительного профессионального образования Институт новых технологий Республики Саха-Якутия Аял Михайлович Соловьев. Среди почетных гостей присутствует директор фирмы Smart Education Октябрина Семеновна Петрова, владелец и основатель группы компаний I Speak English Елена Петровна Попова и директора образовательных организаций Нюрбинского района. Слово для поздравления предоставляется главе муниципального района Нюрбинский район Алексею Михайловичу Иннокентьеву. Дорогие друзья, дорогие земляки, гости, я тоже при открытии реконструированного музея тоже сказал свое слово, что сегодня в Нюрбинском районе, в частности в городе Нюрба, большое событийное мероприятие в честь нашего любимого города. Вот по национальному проекту благоустройства парка при поддержке управления архитектуры при главе и при поддержке компании «Алроса» мы реконструировали музей имени Ксеномота Уткина. И вот сегодня мы стоим при открытии тоже при поддержке федеральной программы, при поддержке руководства республики, Министерства образования, при поддержке Аяна Михайловича. И я думаю, сегодня мы все должны быть рады, что мы сделали подарок для нашего поколения, для наших нюрбинцев, не только для наших детей всего Вилюйского региона. Так что здесь всех присутствующих поздравляю с большими событийными мероприятиями. Onu devlette kurabuk polarakta bunların bastığından Respublikaga bilgi IT center hatırlar. Onlara son tavsiyelerge bilgi elde Nüboruyona deputatları üyeler bilgi tohpar hübbe bir nehirlak pomutun avtovalatma liyetin kildiren turabut. Rostelikom kampanyası bilgilerle. Ondan diye bu deputatlar kömelerinden 30 milyonu ugamıt. Bu IT centerga Мия хәтта хубибәйт күптән угапы республикада гыттылләмме. Оннан манна бу Альбина Семеновна онна управление үерәк управление халалтата чолан Алексея Петровна Хирен көттән киниләр бу республика кыйбыт проекты манна не багалар. Оны билектәк бит история онны керәһелир. Мен басатан тора манна һәм котулак оннан болу бия олар бут. İti bollağına bihigi oğullar bu, bihigi bu teknolojiyaga bu körünger üyereter uçutallar bitiger dan kudu bedilek. Toğuli yaka basagadan tora yubatağı tekniskelitsi. Elbek bihigi tahamnak oğulları bihine elbek billilek uçutallar bit. Ondan yubba kahamba arata kistel botak aman idinne kimdane örgene hoqta bir ona soltuğunlarga Respublika Teknik Intelligensiyasını batata. Toğli takka manna bir ona soltuğunlarga bu manna karantura bilgin cevap tutullahi hiriger bastagı hebeske höyüske ikkis aviatriyat terliler tura. O neler ballağına Makivska geologa разведочная экспедиция келер. Наha романтик geologlar келерлер. Аджахайда тахамна үддүк өрәхтә байына бекчекте гражданская авиация каламанда калбиттер. Украинстар, белорустар атын норотта берстигитерләр. Отчотогы нюба итчатакинәргә тәңнәһә танкиләрдән бир солынан кадына барары. Ол тохпар ити
технический үйрәккә талылар онда болбута. Бүгін ити музей халы тәһрәттебет, онда жонда шактуллар биһа космонавтикага, физикага, бу научный разработкага да болдун. Кихи үй бетак сака очотога бер үй бетак бу нуро касу халатыгыр ажагайда улахан учуледиптен катырыл. Итетер. Оли моллар бу биһака Дальний Востокка. Республика бастакы IT куп ахаллыбытынан дөсөдө гол мен долгуян турамын. Ток паркыт тыспыт, үллеспит, биһиликки бол бу жонга. Исероктон долгуян туран. Гаддилими каулан, оннотон бу альбина сөнөннән нәсәледә мен бу ханга IT куп үлһәттерегәр, кимнәр бу үрәннәчләрегәр мен үттүк ситихиләре республика хияга тагайда билген хеги үлән үләгатнан көдөрөктәкыт результат беректәк. Тем более бу пандемия бер ямага улус хатчытынан биһиге преподавательлек Хабаровский үйрәттерде бит. Биһиге научный технологияга хөттәк бу депутаттар тәбиит кылып бакчыны көдөрөлөр. Олыйын боллагына ток парата эппеттәк ток пата результаттак булыкта. Онтон багыры мета манна бу преподавательләргә, оголорга дөстө даганы ушнескеддәре коһара кытыннар. Нәптә. Олу хадашы торар. Онда мен кырада ятора баппын. Майтоналга болдум дия хат усталарда тыккыста. Манны чуя баруды, манны чуя технологияга. Онтон милетебин, онтон каддактын хыналыргы болу IT клуб, он IT центр бегүлөктө. Ол болукта. Онтон ликбес, колор бигүрдү хастар жоңго, агам хастарларга мие бизеге беле патым барабыт. Хатта бу нехерине мие. Онтон бары мета бары тият бу нахан чуй күнгө үчүгөй проектка республика көмөктө. Онун нохоктак. Кендеки бeye республика не барыөнөр угутагдак. Онун нохоктак. Онон мен урукку үйрәк министрлеригер, билинги үйрәк министрлыгыгар, министрлигер, билинги биһиги илда хымытыгар, Арсен Сергеевичка дирек макталбын тердеген. Хомойок янтан бегүн Андрей Владимирович Тарасенко республика председателіне бәһнән толрачы кәлектәгәтә, оны тур биһиби дә дулапына тәгә санасына илтүбән университет холбячтан онтон микрослойна кәвен түспәлтәр, онтон хомой бапут, ахабыт, онтон бала үлә киләм. Онтон мәне истәләрдәге яхауны коллектив тотар басоңда. За качественную дизайн работу, профессионализм, за вклад в создание первого на Дальнем Востоке Центра цифрового образования детей IT-КУП в Нюрбинском районе благодарственным письмом главы Нюрбинского района награждается Юлия Семеновна Иванова, индивидуальный предприниматель, дизайнер. За вклад в развитие робототехники в Нюрбинском районе и воспитание подрастающего поколения благодарственным письмом главы Нюрбинского района награждается Джулустан Витальевич Николаев, педагог дополнительного образования детского научно-технического творчества. За плодотворную партнерскую работу по созданию первого на Дальнем Востоке Центра цифрового образования детей IT-КУП в Нюрбинском районе благодарственным письмом главы Нюрбинского района награждается Аял Михайлович Соловьев, директор автономного учреждения дополнительного профессионального образования, Институт новых технологий Республики Саха-Якутия. Слово предоставляется первому заместителю министра образования и науки Республики Саха-Якутия Любимовой Ирине Павловне. Слово предоставляется директору автономного учреждения дополнительного профессионального образования Институт новых технологий Республики Саха-Якутия Аялу Михайловичу Соловьеву. Төкүннен тактаулах нурболугун баглыга тактаулах нурба уктактыра өдүттер эни барыктын бүгүн олегедях юрудах күннен агадыр бекөмөллен биги Хака республикатыр бастыгы IT-КУП Нюрмария бүгүн. Уважаемые друзья,
Когда мы в 2018 году начинали в нашей республике реализацию национального проекта образования, вот мы думали, где бы открыть IT-клуб. Да? Это очень хороший проект, такой уникальный проект в составе национального проекта. И вот благодаря энтузиазму управления образованием Нюрбинского района, Центра технического творчества, вот мы был сделан такой выбор, что будем открывать IT-клуб в Нюрбе. И надо сказать, что нюрбинцы оправдали вот этот вот выбор, они достойно подготовились, предусмотрели все необходимые ресурсы, кадры. Мне очень понравился энтузиазм руководства управления образованием, Центра дополнительного образования. Они действительно подготовили кадры соответствующие. И действительно, Нюрбинский район теперь один из ведущих районов республики, который кадрово обеспечен по IT-направлению для воспитания детей. И то, что глава сегодня сказал, действительно большие задачи перед вами ставят. Это достижимые задачи. Вот я был на открытии тоже музея, и действительно могу сказать, что такого музея у нас в республике нет. Ну, по крайней мере, в улусах нет. Ну, даже, по-моему, в республике таких музеев нет. Это очень передовой музей. И надо сказать, что действительно это и музей, и IT показывает объективность того, что в Нюрбинском районе действительно IT-технологии очень серьезно развиваются, но и кадрово развивается, но и руководителям уделяет соответствующее внимание. Мы должны обучать в этом IT-кубе по языкам программирования, как вы все знаете. Это самое трудное. Ну, то есть языки программирования закладывают основу программирования для детей. Да? И вот я специально сегодня поинтересовался у коллег моих, сколько детей сдают ЕГЭ по информатике. Это немало на самом деле в Нюрбинском районе. Но вот перед Альбиной Семеновной я тоже вот ей говорил сегодня, надо вам увеличить как минимум в 3 раза количество детей, которые сдают ЕГЭ по информатике. Ну, это не показатель, конечно, но действительно вот это вот покажет достаточно серьезный подход к этому. И я сегодня хотел бы поблагодарить Алексея Михайловича. Вот я когда приехал 1,5 года назад сюда, мы выбрали вот это здание. И когда я к нему зашел, мы с такой идеей, уже, ну, они уже знали, и он действительно взялся, выделил соответствующие ресурсы, и вот он сегодня уже готов. И вот такая у нас красивая площадка сегодня, и мы надеемся, что показатели нашего IT-куба, это не менее 400 детей каждый год, должны будут обучаться по языкам программирования. Еще раз всех благодарю, успехов! Слово предоставляется директору муниципального автономного учреждения дополнительного образования Центра детского научно-технического творчества Альбине Семеновне Ермолаевой. Добрый день, дорогие гости! Все мы знаем, что дополнительное образование является неотъемлемой частью школьного образования. Наш центр делает ставку на цифровые технологии, самые прорывные технологии в мировой экономике. Безусловно, это отличный вклад в будущее наших детей. Ведь все дети очень талантливы. Так, например, во время пандемии канадский мальчик, которому всего 12 лет, Куин Ронни, создал приспособление крепления масок, чтобы снизить нагрузку на ушные раковины. Луи Брайль создал шрифт для незрячих в 15 лет. Эйшек Харри сконструировала экспресс-зарядку в свои 17 лет. И у нас в республике, в Нюрбе, немало талантливых детей. Наш учащийся, ныне выпускник республиканского лицея, будучи еще школьником, разработал пропускную систему в республиканском лицее-интернате. Наши воспитанники Айсен Шадрин и Арсен Нучин заняли 1-е место в республиканском этапе в чемпионате WorldSkills в компетенции «Виртуальная разработка». То есть это говорит очень-очень о многом. И вот эти технологии, если дети будут осваивать, то, соответственно, и другие могут громко заявить о себе. А эти технологии на сегодня даст этот Центр цифрового образования детей. И перед нами стоит очень емкая и очень важная задача – создание уникальной атмосферы технического творчества, где дети будут не просто изучать информационные технологии,
технологии, а почувствуют себя в роли разработчиков авторских программных проектов. И сегодня мне бы хотелось сказать слова благодарности руководству правительства, родному Министерству образования и науки Республики Саха-Якутия, Институту новых технологий, руководству нашего района за весь тот вклад, за их поддержку, за понимание. И мне бы хотелось сказать, что именно открывающийся центр в преддверии Дня государственности Республики Саха-Якутия станет флагманом к созданию прорывных технологий. Хочу еще раз всех поздравить и вручить нашим почетным гостям памятные сувениры, как напоминание о том, что сегодня открывается первый центр цифрового образования детей IT-Куб в Республике Саха-Якутия. Внимание на экран. В виде поздравления от руководителя Департамента внедрения инновационных проектов и образовательных программ Фонда новых развитий образования, куратора Федеральной сети центров цифрового образования IT-Куб и сети детских центров технопарков «Кванториум» Ирины Кузнецовой. Ирина Кузнецова, и я руководитель Департамента внедрения инновационных проектов Фонда новых форм развития образования. Такая вот длинная, непонятная, сложная должность, а если говорить простым языком, я курирую все технопарки в стране, наши детские технопарки в Кванториум и, соответственно, все центры IT-Куб. И я очень рада, что наконец-то у нас открывается первый в Республике Саха IT-Куб, и, соответственно, именно в вашем небольшом, но очень перспективном городе вы открываете такой замечательный центр. Это ни в коем случае не кружок информатики, и мы отличаемся от них как раз-таки тем, что у нас есть сильные партнеры. Партнеры как на федеральном уровне, это компания Яндекс, это компания Samsung, это замечательный центр, господи, все уже заговариваюсь в командировке, это Крибрум, это Cisco, мы постоянно ищем новые компании и обязательно будем привлекать и заводить их в регионы, но не столько нам важны федеральные партнеры, сколько нам нужны региональные партнеры, именно вы, и здорово, что есть поддержка и от администрации, и, соответственно, от региональных компаний. Мы готовы всячески помогать, мы готовы выводить вас на межрегиональное сотрудничество, мы ждем интересных идей, интересных проектов, готовы помогать как интеллектуально, так и технологически, так и иногда и финансово. Соответственно, ждем ваших интересных идей. Уважаемые гости, приглашаем вас на церемонию разрезания ленты. В торжественной церемонии разрезания ленты участвуют глава муниципального района, Нюрбинский район, Алексей Михайлович Иннокентьев, Директор автономного учреждения дополнительного профессионального образования Институт новых технологий Республики Саха-Якутия Аял Михайлович Соловьев, директор Центра детского научно-технического творчества Альбина Семеновна Ермолаева, Первый центр цифрового образования детей в Республике Саха-Якутия открыт! Дорогие гости, спасибо вам за внимание и возможность пригласить вас на экскурсию по нашим губам по образовательным направлениям центра. Здравствуйте! Добро пожаловать в центр IT-Куб. Приглашаем вас на экскурсию по нашему центру. Техников IT-технологий, первое наше направление – основа алгоритмики. Всем здравствуйте! Добро пожаловать
Предпринимательные направления правоохранительных Татьяна Анатольевна. Интеллектуальным партнером нашего направления является Международная школа программирования и математики алгоритмика, которая работает в 25 странах. Лучше всего для знакомства с миром программирования, развития логического мышления и творческих способностей как раз подходит наше направление алгоритмика. На курсах мы будем работать со средой программирования Scratch, о котором расскажет Егор Артемьевич. Программа Scratch — это визуальный язык программирования, который состоит из графических блоков. Вы видите здесь интерфейс программы. Сейчас покажем вам простую анимацию, которые дети будут на наших курсах. Мы уже набрали группы детей и готовы приступить к работе. В группе по 12 детей, всего 8 групп. Вот. 100 детей. Это какие классы? Рассчитано на детей от 8 до 13 лет, 2-7 класс. Привет, давай. Спасибо за внимание. Оборудование аппарата федерального робототехника. Здравствуйте, меня зовут Аина Александровна. Робототехникой увлекаюсь 4 года, но преподавательскую деятельность начинаю только с этого года. Наше направление разделено на 3 группы. Первая группа дети с 6 до 10 лет будут работать с лего-виду. Также могут дополнительно заниматься математикой и возобновляемым источником энергии. С 11 до 14 лет будут работать на Lego Mindstorms EVO 3. Дети могут создавать такие роботы, как мусороборщик, модели автомобилей и роботы для соревнований. С 15 до 18 лет будут работать с Arduino. Спасибо за внимание. Дигитация бою карьера. Я надеюсь, я стал доллар интеллекту. Дигитация доллар подводить. Бог привет из первого класса. Ладно. Да. Городские, да, или Чувствую мертвого, да? Управление где автобус перед ним. Разработка виртуальной и дополнительной реальности. Данное направление работает уже год и имеет свои результаты. Наши воспитанники заняли первое место в республиканском чемпионате. Это Шадрина. Шадрина. А также позвольте продемонстрировать наш проект, занявший первое место в первом педагогическом хакатоне. Сергей Иванович, Сергей Иванович, ага, Балабанкин. Поставь. Warna cerah, aku udah punya, bagus aku udah punya.
Он все куют бар. Да, не так. Mana tuh apa jadi kemarin sih? Представляем вам расчет образовательного учреждения Юргинского района, который работает с дополнительным образованием по программе 5+, и реализует национальный проект STEM образования. Перед вами стоят участники Всероссийского чемпионата по лего-конструированию. Мы представляем детский сад «Яночка». Мы проектировали с детьми город Мечтын, будущего нашего микрорайона Западный. Перед вами детский сад «Яночка». Мы с детьми построили город. Добро пожаловать в наш город. Добрый день, мы представляем детский сад «Садовод» города Мирбар. Наши дети построили город будущего экологически чистым. Добрый день, мы представляем детский сад «Светлячок» в городе Мирбар. Представляем вашему вниманию проект нашего города, город Светлячков. Добрый день. Детсад коллега Консаралан Бихи, Оголорбут уже был образовательный робототехника директора Баранда, Бихи детсад потеряли младших классов, младших группах тенкера, наверное, средний Консаралан уже Консаралан был корейская фирма, республиканская курехтергалан, эти всероссийские международные курехтергалан, и был онлайн курехтергалан, школа билет народа не разрешили, поэтому программу был онлайн. Фирма Пустана Келитана Пустана. Ini nggak suka boleh ada rai. Belajar ke dunia sini. Akan apa nyupa pun? Orang bekerja jadi ya kan. Orang untuk kerja ke tengara. Условия набрать я лохана лохназин табарный набрать биях этих кепсил. Задание, конечно, сказать, да? Он задание работает город, где-то построить город будущего лет. Он уже вялый, огонь вялый, фантазия, проект омарада, команда номер 2, команда номер 6.
Bu bahsediyor bir yapalım tabii vatandaş böyle hayal edelim. Daha cevap alacağım. Урус телефонда генералда сказали. Коротко не договорна. Написано направление МАР, мы медиа команда. Три направления на втором этаже у нас. Четыре направления. Опция алта, бизнес-студенты, юнити. Программирование на Python. Четвертое направление. Язык программирования. Всего 3500 языков, но один из них. Добрый день, уважаемые гости. Меня зовут Максим Сутович. Я буду вести направление программирования на Python. Что такое Python? Python – самый быстрорастущий язык программирования за последние несколько лет. Python используется в такие компании, как YouTube, Instagram, Google. Летом провели занятия в летней IT-школе на базе Центра детского научного технического творчества. Там дети достаточно быстро усвоили основу программирования на английском. Далее я хочу продемонстрировать вам свою программу, выполненную на данном языке. Она может распознавать речь и выполнять простые команды. Привет. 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 Здравствуйте. Кто ты? Кто ты? Интернет. Интернет через сервер данных, распознавай данные. Глядишь. Запусти Chrome. Туман мектепте бары компетенция бар. Привет. Здравствуйте. Запусти Chrome. Запусти Chrome. Запускаем браузер Google Chrome. Открой поисковик Яндекс. Открываем поисковик Яндекс. Что ты умеешь? Физически тут Перезагрузи компьютер. Перезагружаю. Спасибо за внимание. Добрый день. Это кабинет мобильной разработки. Здесь дети учатся 14 лет разрабатывать мобильные приложения под Android. Меня зовут Егор Мичел, и сегодня я хотел бы вам представить инновационную траекторию развития образовательных процессов. Если брать во внимание опыт передовых вузов, то у многих из них уже есть пропускные системы, препятствующие проникновению, мобильные приложения для студентов, помогающие им учиться, и личные сайты вузов для абитуриентов и тестирования своих студентов. Но что есть у школ? У школ не только в нашем регионе, но и по всей России только-только начинают вести свои новостные сайты, а также социальные сети. Это очень неплохое начало оцифровки, но я искренне уверен, что это вовсе не предел. Это пропускная система, разработанная мною и запущенная в Республиканском лицее в 2018 году.
Данная система привнесла огромный резонанс во внутренние процессы школы. То есть уже не было ежедневных походов по классам для того, чтобы определить, кто пришел, а кто нет. А также классные руководители больше не волновались, добрался ли ребенок целым и невредимым до интерната. И я получил уйму хороших отзывов и поставил перед собой цель увидеть такие пропускные системы во всех школах республики. Я начал предлагать другим школам. Но, к сожалению, встретился с следующими проблемами. Во-первых, они не доверяли молодому студенту, либо их не устраивала цена установки, либо они считали, что такая система не принесет ничего нового. И это очень грустно, ведь такая система бы во многом облегчила процесс обучения. И я не один в такой ситуации. Это проект Timetable NTL. Это очень удобный онлайн-сервис для просмотра расписания. Но так как его разработал учащийся Нюрбинского технического лицея, он был неопытен, и он не смог в одиночку поддерживать данный проект в течение года, и он закрылся. Итак, к чему же я все это? К тому, что оцифровка идет. Идет она только силами самих учащихся или отдельными представителями школ. Но давайте представим на секунду, что будет, если сама республика поможет нам в этом деле. Тогда нашей целью будет разработать собственный якутский продукт, который бы являлся системой программных обеспечений. Пропускная система, обеспечивающая безопасность наших детей, мобильные приложения для учащихся и личные сайты школ для анкетирования и тестирования своих учащихся. И наша новая реальность пандемии, вынудила все школы перейти на дистанционное обучение. И это показало, что оцифровка необходима, ведь завтра может наступить уже сегодня. И я безмерно рад, что открылся вот такой вот замечательный IT-клуб, ведь только дети знают, что им на самом деле нужно. И я надеюсь на дальнейшее и плодотворное сотрудничество. Дистанционный онлайн? Сейчас я учусь дистанционно. Второй курс? Я сейчас второй курс в Санкт-Петербургском университете инновационных технологий механики оптики. Когда на Прокопьевна была? Подрабатываете тут-то? А? Подрабатываешь? Да. Педагогам дополнительного образования во время Кому намерен? Студентам разрешено? Да, может, да. Молодец. Цена вопроса у тебя была половина от количества детей. Данная система... Что даст? Что даст пропускную? Пропускная система var болғаны, во-первых, учталар, онда родителер көріп болалар. Ол осколаға келді деп соқты. Прямо привязанный к какому-то мобильному устройству. Вот родителям. Родителям отправляется СМС. Во-вторых, будет вестись сразу учет посещаемости, тогда уже не нужно будет использовать бумажные носители. Электронные дневники. Уже можно будет интегрировать в данную систему. Уже... И цена какая была там? Для данной системы потребуется 2 считывателя и NFC-карточки. Это обойдется в районе 13 500 рублей. То есть это внедрение в одну школу. В одну школу? Да, для внедрения данной школы, данной системы. А для поддержки потребуется 3500 рублей. В эту стоимость входит поддержка сайтов, внедрение дальнейших улучшений и аренда серверов. Тогда, так как во всей республике 651 общеобразовательная организация, то за первый год потребуется 36 миллионов рублей. Вот для поддержания уже далее потребуется 27,4 миллиона рублей. По району посчитал? По району в районе около 25 общеобразовательных организаций, тогда потребуется умножить. Дети-то согласятся, чтобы за ними будет слежка? Это будет не слежка, а просто безопасность. То есть ребенок должен ходить в школу, то есть он должен прийти до 8:30, тогда... Вот орую максимум миллион было. В среднем. Да. До миллиона. Где-то 40, да, не более. 36 миллионов республика Кения. Министерство предлагает данный проект. А кому предложили? Сейчас я предлагаю
Не, химия. До этого есть, до этого. До этого я ходил по школам и спрашивал, нужна ли им такая система. Сейчас в Иркутске устанавливают систему распознавания лиц, да? Ну, в связи с этим пропускной системой с пандемией. Она система фиксирует по лицам между людей. То есть мы такой проект действительно тоже делали сами, Через да? карточку. Не через карточку, уже через лица распознавание идет. Пришел, ушел. Я думаю, что я читал про эту новость и думаю, что будет проект. Я вообще конкурс на разработку данного. по-моему, Тогда уже можно будет представить данный продукт и внедрить распознавание лиц. Магазин, да, Продажа продукции. Он видит, предприниматели сами сказали. Секрет. Все, давай, покуда. Это перейти к направлению проектировать сетевое системное администрирование. Меня зовут Иванов Александр, это мой коллега Михаил Михайлович. Мы представляем направление системное администрирование. В этом направлении дети получат представление о профессии системного администратора. То есть, что это значит? Они научатся устранять неисправности в работе персональных компьютеров, их аппаратных компонентов, вот таких как видеокарта, оперативная память и различных периферийных устройств, вот, клавиатура, мышь и так далее. Дети также научатся устанавливать системные и прикладные программные обеспечения, программы, а также ознакомиться с обеспечением безопасности сети и безопасной работы в интернете. Также дети примут участие по этому направлению в компетенции WorldSkills соревнованиях. Ну, спасибо за внимание. Преподаватели все молодые, Креативные. молодая команда. Все были ботаники нас. Вот мы были ботаники, он успешно играли. Он не был. Вот раньше было, 90-е годы. Сила есть. Билимы дахи такая билимы такая. Вы нужны здесь. Барымышта кеп сатар. Социальный структуралар кейін Димбакора Путерната тылар, Бяхараватти, и он то куда? А глобальные географа. Улокко, Хадгара, Ленчекер Гудду, и ты мен кар кидер оттурату, хидерун то. Это да у вас бар хаемет. Кора кайсу тегра хамай. Кора бат кар күн күдүеттер каявату. Мен медиа тәнне хәлдә. Үттәрбит такой, желтый ошейник тәне оңотып. Ите ол билмәүле һәм була диде. Управление коммуникацияләре булды. Деловые играми не нужно диде. Онан ите гүн туга быгеннә ие олык каналларны токуда. Ата болык канал. Ола бар туттыр бу заманча. Билим дәүләре компьютерлар. Ажетаңа. Он эти топарды. Дебли была конференциялар, я марта пандемия была, мунюл хамун яхтар, сетевой холбахун рамар туда было будет. Он юрта, сетевой. Вот. Я кому же не яхтакин была. Сбой был, батон курту, телемонстрировал работу. Хотя на Гавриловна хана не стала капками. Вот. Помощь. Вот он был манки надо, я стал уже. Нахай боско ракачи я кайми. Я не хочу, что куда то били, не били да, Путин он такой. Вот Путин говорит, об этом, я ман не муня.